Так, добрый день, дорогие друзья. Сейчас ко мне приедет 807 Peugeot, мотор 2-литровый, система Siemens, сильный стук двигателя. Человек предполагает, что там проблема по форсункам. Будем тестировать машину, посмотрим коррекцию по форсункам, послушаем, что там стучит. Так, измерение параметров. Так оно, в принципе, но видите, прыгает то 398, то 480, то есть вот этот звук во впускной коллектор, который это не звук, а вот этот воздух, который идет, он просто сбивает работу расходомера. Можно, конечно, взять типа лаунча, вывести только один параметр этого расходомера воздуха, и он будет просто, более показывать такими вот кусками рваными, как вот пила такая будет идти. Тут просто во время чтения машины обновление параметров идет раз в секунду. И получается, что если попадает на тот момент, когда идет пук в выпускной коллектор, тогда мы значение видим, там, допустим, 380. Когда не попадает, там 460, 380, там 414. То есть очень сильно плавает получается. Соответственно, 409 было. Значит, надо убирать этот звук из коллектора. Он проходит иногда, когда вы очень много газуете, возможно, наполняется гидрокомпенсатор, и он уже, нормально работает клапан. А в таком положении прям слышно, как этот звук обратного хода воздуха идет в впускной коллектор, воздушный фильтр. Сейчас посмотрим. Турбина нормально, хорошо работает. Задаваемое значение турбокомпрессора 1086, реально 1000 почти 200. То есть все хорошо работает. И вот он уходит, этот звук, а потом вот опять возвращается. Можно, конечно, попробовать залить присадкой. Есть такая присадка у Хайгира, называется мягкий очиститель двигателя. Он заливается в масло. И он по системе масляной гуляет. Может быть, поможет, он промоет гидрокомпенсатор, и он станет нормально работать. Если это не поможет, тогда надо скрывать моторы и менять компенсаторы. Или больше тут ничего не придумаешь, грубо говоря. То есть, по сути, показатели нормальные турбины, а вот показатели расходомера очень сильно плавают. Вот эти вот, такая вот присадка, такая или такая, в принципе, любая можно снять. На них вот, в принципе, номера подписаны 2207 или 2202. 2206 тоже вот. Любую, или коричневую, или красную, какая будет. Типа она заправляется в этот самый масло, и она первых поршня очищает, позволяет устранить стук гидрокомпенсаторов, уменьшить расход, тра-ля-ля, бла-бла-бла. Так что надо попробовать. А вдруг пройдет и не надо будет скрывать мотор, все-таки. Потому что там тоже дорого. Все-таки дешевле. Она где-то может рублей 20-25, по 30. Типа, по-моему, по 19 чем, сейчас может, около 20. Они где-то вот такая вот баночка, там, буквально там 15 сантиметров высотой. Там. Часто бываешь, проходишь, посмотришь. Отметил. Как-то еще было. Они в продаже несколько недель назад, но сейчас не могу сказать. Да, тук-тук-тук, стучит, конечно. Причем слышно прямо аж. Так она вот как раз воздушный фильтр отбивает. Поэтому и звук в этой стороне. Потому что было такое, что говорили, там и сцепление может, и
Ну, бывает похож стук этого маховика двухмассового. Но все равно это, я по звуку уже столько наслушался, что сразу слышу, что это газораспределение. Ну, только оно 30 тысяч, по-моему, назад полностью историю себя не меняло. Как бы не особо грешил. Ну, пробуйте присадку, короче. Я думаю, не поможет, тогда да, тогда вскрывать. А так, а вдруг проскочит. Ну, да. Все, спасибо. Да, пожалуйста, вам. все, до свидания. До свидания. Так, дорогие друзья, значит, 807 Peugeot 2.0 HDI RHR или RHK мотор, система Siemens, 140 лошадиных сил, там или 136, или 139, можно посмотреть по каталогу, точно будет видно сколько. Человек приехал с проблемой сильного стука мотора. Значит, предполагалось, что это может быть или двухмассовый маховик, или что-то связано с поршневой. Конечно, человек думал, что это может быть форсунка какая-то, но уже много раз слышал подобные стуки в моторах, которые отдает выпускной коллектор. Это виновата система газораспределения. То есть какой-то из компенсаторов плохо работает, клапан не вовремя открывается, не вовремя закрывается, и идет обратный ход воздуха в сторону воздушного фильтра. Мало того, что неприятный звук, плюс еще уменьшается показатель расходомера воздуха, и машина начинает хуже тянуть, потому что обратный ход воздуха сбивает работу самого расходомера, его показатели уменьшаются показатель расходомера, уменьшается мощность. Поэтому, если в вашей машине что-то подобный звук какой-то вы слышите, всегда снимайте с спускного коллектора вот эту вот мягкую трубу, идущую от интеркулера. Если начинает бить прямо вот в выпускной коллектор воздух, подставляйте руку, прямо в руку чувствуется вот это движение воздушной массы. Значит, проблема по газораспределению. В лучшем случае гидрокомпенсатором, в худшем случае бывает, что проворачивается на впускном валу звездочки привода цепи и уходит фаза газораспределения. Но в данной машине похоже, что работает только один компенсатор неправильно, поэтому звук идет с одного цилиндра. Так что еще раз перепроверяйте вот этот ход воздуха путем снятия патрубка спускного коллектора. Если похожие симптомы, надо снимать клапанную крышку и смотреть систему газораспределения. Всем спасибо за внимание. Особое спасибо, кто меня подписан. Подписываемся на канал. До свидания, до следующих встреч.